Активная работа народных контролеров продолжается, поле деятельности расширяется. Их знают в лицо уже почти все продавцы продовольственных магазинов, а красные повязки на их руках четко дают понять, любое нарушение прав потребителей будет найдено и озвучено руководству. Очередную запланированную встречу решили провести в лагере «Костер». Не столько за тем, чтобы контролировать, сколько за тем, чтобы научить детей, как выбирать качественные продукты и не дать себя обмануть. Для начала ребятам рассказали, какие гости к ним приехали и что представляет из себя проект «Народный контроль». Все с вами являемся потребителями в той или иной степени. Все взрослые уже из вас, все сами ходят в магазины, покупают разные продукты и вещи, наверняка, и знают, что часто случается, что продукты являются некачественными, просрочен срок годности, там, нарушена упаковка, или он просто товар выглядит так, что его не хочется покупать. А за этим смотрят, чтобы такие продукты не продавались в магазинах, специальные госорганы. Роспотребнадзор и другие. Но это контроль со стороны государства. Есть общественный контроль. Это такие же люди, жители нашего города, которые контролируют, все ли продукты в магазинах качественные, свежие ли они. И предупреждают котовчан о том, что вот в этом магазине, например, продукт не свежий, и мы не рекомендуем там его покупать. Или обратите внимание, что овощи или фрукты в другом магазине, они там гнилые, не имеют товарного вида надлежащего. Вот народный контроль проводит периодические рейды по магазинам города и выявляет те магазины, которые, так сказать, не очень хорошо относятся к потребителям, раз они допускают продажу таких продуктов. Они их выявляют, рассказывают котовчанам о этих продуктах, об этих магазинах, делают замечания руководству магазина и продавцам, чтобы они не допускали таких ошибок и устраняли эти нарушения. Вот чем занимается у нас в городе народный контроль. Многие считают, что это очень несерьезный просроченный продукт. Но я начну с того, что каждый просроченный продукт несет в себе опасность. Это угроза отравления и реальная угроза жизни. Поэтому, когда вы покупаете продукты, будьте внимательны, потому что это отразится на вас. Поэтому мы ходим, смотрим в магазинах, чтобы не было просроченных продуктов, чтобы жители наши не подвергались такой опасности. Работа нашего народного контроля состоит в том, что мы все-таки, наверное, помогаем всем потребителям, всем, потому что у нас же не только мы, которые мы придем в магазин и можем посмотреть просроченный продукт, а также есть и старенькие бабушки, и маленькие дети. И наша цель – найти, снять с прилавка просроченный товар и как-то посодействовать тому, чтобы этих просроченных товаров было меньше. Такая вот благая цель, но контролеров всего 4, и выявить все нарушения они не в состоянии. Потребитель должен сам уметь определить, подходит ли продукт для покупки, даже если этот потребитель – ребенок. Тухлый помидор, плесень, правильно, и сжат. Кетчуп. Кетчуп тоже крышка. Нет, срок годности. 3 месяца. Изготовлено 1 числа 8 месяца 13 года. Так, правильно. Апельсин. Тоже плесенью покрыт. В чем бензин была? Изжался. Весь народный контроль, Смена, да. И черный полос на нем видно. Двойная польза налицо, и математику вспомнят, и качественный продукт приобретут. Ребята с энтузиазмом отделяют хороший товар от просроченного. Это только первый конкурс, который приготовили контролеры. Дальше веселее. Второй этап под названием «Фасовка». И снова полезный вдвойне. Воспитывает командный дух и развивает мелкую моторику. Оранжевый. Оранжевый тебя. Белый. Дети как в сказке, в роли Золушки. Мы расфасовываем рис, горох и гречку. Нормально. Что ты знаешь о народном контроле? На твой взгляд, нужный ли это для нашего города проект? Нужен. Чтобы покупали все правильные, непросроченные продукты. Каждая из 3 команд боролась за звание победителя. Ребята отгадывали, как долго могут храниться продукты в холодильнике и без. Что делать, если условия хранения нарушены и без чего не может обойтись народный контролер. Контролер должен обладать обязательно ручкой, блокнотом, чтобы записывать всякие продукты, которые вредны.
Также он желательно должен обладать лупой, поскольку на некоторых продуктах пишется очень мелким шрифтом. Мне очень понравилось, что к нам приехали, то, что научили нас обращаться с продуктами, то, что пояснили, как выбирать правильно. Еще так понравилось сортировать гречка, газовка. И еще одевать человека, который будет проверять продукты. Нам сказали, что нужно проверять срок годности. Нам провели конкурсы. Мы выбирали себе просроченные продукты, непросроченные. И были 3 команды. Выиграла, было очень весело. Идея вынашивали достаточно давно, и мы рады, что она наконец реализовалась. Пообщаться именно с детьми, именно с теми, кто в ближайшем будущем станет полноправными членами нашего общества, именно гражданами. Сейчас за них какие-то действия еще совершают родители, что-то решают. Но хотелось бы с малых лет уже детям прививать культуру потребителя, развивать их интеллект в этом направлении и добавить каких-то немного знаний, которыми мы уже овладели, участвуя в этих рейдах. И сегодня мы скажем так, в таком творческом ключе провели это мероприятие. Дети, я думаю, хорошо провели время и при этом, я думаю, получили, пусть немного, но новые знания. Возможно, кто-то из них заинтересуется данной темой. В будущем мы среди них увидим кого-нибудь из достойных продолжателей идеи народного контроля, а возможно и представителя власти, который будет защищать и отстаивать интересы всех нас, граждан, в будущем. Ребята пригласили народных контролеров к себе в корпуса. Участники проекта убедились – в комнатах чисто и уютно. Екатерина Краснова, Евгений Краснов, Котовские новости.